Це програма Лоліка. Я нагадаю, що сьогодні ми говоримо про сучасні методики лікування алергії. Дякую, що ви з нами. І ще раз 490 11 34. Ми готові вас послухати. Алло. Алло. вітаємо. Алло, добрий день. Скажите, пожалуйста, может ли аллергия проявляться вот в мочевом пузыре? От химических препаратов я не могу не переносить никакие препараты. Сразу начинаются вот через полтора часа где-то дезурические явления и неприятные ощущения. А в чем это проявляется? Частые болезненные мочеиспускания. В да, чем? Да, частое мочеиспускание и в уретре неприятное ощущение, как печет и А очень... с какими препаратами это связано? Ну разжижающие не могу пить например клопидогрели и очень многие химические препараты и антидепрессанты например угу. и спасибо спасибо большое Я за вопрос. Могу. Вы знаете, я думаю, что следует поискать воспалительное заболевание тех органов, которые, вот, которые причиняют вам тот дискомфорт, о котором вы говорите. Как правило, аллергические реакции на антикоменты поражают не только один какой-то избирательный уровень, хотя бывает, допустим, если это аллергический контактный дерматит, то понятное дело, что страдает тот, тот участок кожи или слизистая, которая соприкасается с... Вот, вызывающие аллергическую реакцию веществом. Но, как правило, реагирует весь организм в целом. И я думаю, что все-таки в вашем случае следует, я думаю, что вы так уже и предбегали к этому, обратиться к урологам, нефрологам, возможно, к гинекологам и искать какую-то урогенитальную инфекцию. А, сегодня взагали кажушь, что аллергии на химические препараты набирают Это правда? Вы знаете, надо разграничить, то есть, разграничить аллергические реакции, токсические реакции, потому что, в то эффекты, да? токсические реакции, потому что немножко разные механизмы угу. возникновения тех или иных поражений, ну, скажем, кожи. То есть, вот несколько лет назад и широко вот на телевидении и в прессе поднималось, это как к примеру, поднимался вопрос борщевик, растения борщевик, которое вызывает, называли это аллергической реакцией на самом деле при контакте с соком этого растения пыльцов возникает токсическая, по типу токсической реакции Это не аллергия. А в чем то разница есть, э, для разница пациента? Разница в механизме развития заболевания это раз. В лечении есть разница тоже два, потому что конечно все проявляется и то и другое проявляется воспалением, но механизм воспаления несколько разницей, поэтому и подходы к лечению могут быть э, разные. Но я бы хотела также вот вам сказать о том, что действительно растет количество аллергических заболеваний и за первое десятилетие вот нового тысячелетия за 5-6 лет буквально отмечалась это Европейская академия аллергологии рост аллергозаболеваний в мире на 5-6 процентов каждый год то есть это довольно серьезный прирост и хотела бы сказать что и страдают страны и не только скажем независимо от развития Общі, скажімо, економіки довольно развита країни, такі як Австралія, Велика Британія, Германія, ані очень большую тоже прирост больних алергічними заборонями. Я чому запитала власне про алергію на хімічні препарати? Бо люди зараз перестали довіряти взагалі хімічним медикаментам. Так вони перестали йти до лікарів і самостійно вдома використовують народні засоби, але ж від народних засобів також може бути алергія та сама, Безусловно. Ви знаєте, все таки. Я не сторонница того, чтобы человек занимался. Ведь никто же не возьмется, ну, к примеру, чинить компьютер, если он не знает, как это делается. Но неужели каждый считает, что в состоянии себе самостоятельно подобрать вот растение, подобрать к примеру а или таких настойку? Много, ряд, много. И к сожалению, бывают парадоксальные случаи, когда человек знает, что страдает аллергическим заболеванием, и страдает аллергией пыльцы растений, но упор продолжает пить травяные Понятное дело, что он провоцирует себе ухудшение самочувствия, и ну, поэтому, конечно, следует обратиться или принимают э, травяные пищевые добавки, которые содержат травяные какие-то компоненты. То есть таким образом не, незаметно сам себя подталкивает более выраженным проявлением заболевания, ну и пускает свой шанс э, вовремя, скажем, это заболевание взять Чтобы под контроль. Же по -то, конечно, конечно безусловно. Я думаю, что мы подошли к... Э в диагностике. Самое главное, наверное, да, как, как правильно мы поставим диагноз, соответственно, будет правильное лечение. Вы слышите аллерген, так, а потом же признательно тактику ликвации. А, да, надо стараться действительно определить а, виновный аллерген, если такая возможность есть. И, как правило, эта возможность есть и неплохая. То есть это а, и классическое аллерготестирование, и а, а, иммунологическое тестирование. И эти возможности сейчас есть хорошие, как как в Киеве, так и в целом в Украине. Я имею в виду иммунологическое тестирование. Но э, я бы тоже советовала перед этим обратиться к доктору, то есть не самостоятельно отправляться на исследование. И почему? Потому что иногда наши пациенты э, приходят к нам уже с результатами исследований. И когда уточняешь все обстоятельства, оказывается, что эти все исследования проводились на фоне приема медикаментов, которые влияют на результат исследования. Поэтому то же самое. Для того, чтобы правильно определить аллерген, сначала обратитесь к врачу, пусть вам назначат необходимый метод аллергодиагностики, который подходит именно для вас. И после этого отправляйтесь на исследование. Дякую. А у нас есть телефонный звоночек. Конечно. Алло. Добрый день. Привет Здравствуйте. Вас. Я из Никополя. У меня внук болеет уже 8 лет аллергией. Что мы не делаем? Дают нам вот, вводим э, этот, аллерген ему. Сейчас сделали иммуноглобулинное. Должно быть 150, а у нас 677. Мы не знаем уже, что делать. И когда наступает цветение, все, мы ну, мы пропадаем. Вот уже 8 лет. 6 а определили лет аллерген? А? На что аллергия? Аллергия на а, полынь, амброзию, подсолнух. Угу. Спасибо ну, большое за вопрос. Помню. Да, вы знаете, действительно, аллергия вот к пыльце тех растений, которые перечислили только что, она выражена особенно в южных областях Украины, в таких степных областях Украины, и вызывает тяжелые аллергические реакции, поражения как органов дыхания, аллергический ринит, астма, может быть и поражение кожи, контактные аллергические дерматиты также. Возможности есть, и правильно, если занимаются кроме медикаментозного лечения, вам рекомендуют э, аллерген-специфическую иммунотерапию э, однако очень важно чтобы этот метод лечения правильно использовался потому что э, Именно от правильного применения этого лечения зависит еще и эффективность лечения. На сегодняшний день существуют в Украине аллергены, как инъекционные, так и так называемые сублингвальные или дрожжи, которые очень удобно использовать, особенно и в детской практике, или у людей, которые не имеют возможности ну, вводить инъекции в стационаре специализированном. Поэтому существует и такая форма. Высокий, общий, высокий иммуноглобулин И, о котором вы говорите. Но тоже есть специальные препараты, и сейчас они есть и в Украине. Они достаточно дорогостоящие, но эффективные. Для этого тоже нужна консультация врача, ну и дальше решать вопросы. Лилия, вы сказали э, в самом начале, когда мы говорили о том, что в принципе, да, есть чудесное лечение, медикаментозное, но если есть постоянный контакт с аллергеном, Будет и вот в данной ситуации. Мы сейчас услышали с вами, что в принципе все делается то правильно, но есть постоянный этот контакт с аллергеном и, соответственно, лечение. Может быть есть целесообразность? Я понимаю, как бы это не так не звучало, а переехать и чтобы не было этого контакта или же нет? Вы знаете, я, к сожалению, не уверена, что до конца все делается правильно. Возможно курса специфической, в данном случае. Возможно курса специфической иммунотерапии, аллерген специфическая иммунотерапия. Надо пройти не один, а несколько. Обычно эффективность этого лечения возрастает от курса к курсу. Это следующее. Потом, но ну, я не, не могу сейчас комментировать, но, возможно, все-таки недостаточно правильно может быть используется и медикаментозная терапия. Я хотел спросить. Я вас понимаю, я хочу ответить на то, что вы хотели спросить. Но, понимаете, изолировать себя от полностью от окружающей среды невозможно. Поэтому, конечно, безусловно, если в вот в период обострения, это обострение выражено, и, к сожалению, на момент обострения еще не, подобраны, не подобраны и не проведена необходимая терапия, то действительно имеет смысл на этот промежуток времени, там на 2-3 недели или сколько, просто этого ребенка вашего внука, сына убрать из той зоны, скажем, то есть, то, среды, которая да зоны именно риска той области, где ребенок подвержен постоянному такому влиянию. Но не будем забывать, что на агрессивность, скажем, аллергена, в том числе пыльцевых, влияет и экологическая среда. То есть это известно, что соединяясь с элементами загрязнения окружающей среды, аллергены, в том числе и так и самой по себе, ну скажем, агрессивной амброзии, Становиться алергені агрес, поэтому я думаю, що влияють різні обстоятельства: екологія, і аллергены, і в общем, не совсем правильне речення, возможно, теж. А те, що запитаю Євген, постійний контакт з аллергеном, якщо це рослина, можна якось уникнути. Там, так? А якщо це алергія на холод, на сонячне проміння, що ми робимо? А, ви знаєте, ну вот здесь теж стоит поговорить об этом, тому що. избежать то что можно избежать допустим нелепо было бы неразумно если есть четко определенная аллергия к примеру к подсолнечнику или к семени там подсолнечника или к орехам упорно есть эти продукты провоцировать свой организм на, на еще более выраженную аллергическую реакцию что ну, можно то что исподобить. можно избежать лучше избежать однако но не может человек допустим если для этой аллергия к домашней пыли в взять себя под колпак и не контактировать, это тоже ни к чему. То есть, наверное, все-таки каких-то вот таких крайностей стоит, стоит избегать. Это один момент, а то, что касается окружающей среды, вот аллергия на холод, аллергия на солнце, это совершенно отдельная и очень интересная тема, потому что иногда к таким вот аллергиям, как вы проговорили, приводят совершенно другие неаллергические заболевания, угу. на самом деле. Давайте еще один телефонный звоночек послушаем. Алло. Добрый вечер. Здравствуйте. Вас беспокоит Харьковская область. добрый доктор, расскажите, что за болезнь целиакия, откуда она у нас появилась, есть ли от нее какие-то медицинские препараты, есть ли лекарства, вот как, допустим, принимаете его вот, там больные люди с сахарным диабетом, чтобы она там растворяла, я знаю, как-то какие-то дела изменения в организме. Ведь посоветовали мне в Днепропетровском институте гастроэнтерологии, где поставили этот диагноз, не употреблять продукты, значит, имеющие злаковые в наличии. И что это еще? Значит, жизнь закончилась, получается? Спасибо, Спасибо, Спасибо вам. большое за вопрос. Спасибо. А, ну, целиакия, действительно, проблема заболевания заключается в том, что а, это тоже врожденная проблема. Проблемы а, когда организм не переносит в связи с определенным а, ну, ферментативной недостаточностью, не переносит а, вот, продукты, как сказали, злаковые, то есть конкретно глютен. А, проявления заболевания могут быть совершенно разные, и степени тяжести тоже совершенно разные. Существует целое общество, и вы поищите в интернете, есть люди просто подвижники, которые создают, и я знаю, в Киеве точно это есть, это все украинские общества людей, которые страдают целиакии. Они, в общем-то, жизнь, конечно, вносит, имея такое заболевание, человек безусловно будет и должен носить свой рацион, там определенные коррективы. Но, насколько я знаю, это общество довольно, вот это общество больных целиакией, довольно эффективно в плане. В в плане образовательного уровня пациента, повышения образовательного уровня пациентов, рекомендации. То есть люди не чувствуют себя скажем, какими-то уникальными и недостаточно не так недостаточно комфортно себя в этой жизни. Чувствуют, потому что они общаются с такими же людьми и учат друг друга жить. Прилем, мы... И контактируют с лучшими специалистами. Проговорим, в этой области. что это не аллергическое заболевание, это фермента пациента. Это... это специальная группа заболеваний и, безусловно, То є це з заболівання, котрим займаються в основному гастроентерологи. Дякуємо. А от про сучасні методики лікування власне алергій подивимося наш наступний сюжет. Одразу після нього будемо відповідати на ваші запитання з нашого форума. Будьте з нами.